Кожен садівник мріє мати на своїй присадибній ділянці якомога більше хороших сортів дерев. Крім того, бажає отримувати стабільний урожай при використанні мінімальної земельної площі. З цією метою, вже на існуючі або знову посаджені молоді рослини проводиться весняне щеплення кісточкових. Сьогодні в програмі. Сьогодні ми розкажемо вам про обрізку персика, а також підіпривітє нескольких. Культурка дерев. Вот это у нас іде Персик, привитый на Діку То Тобто тут привита також і е, слива калонавідна, а також слива ненька, і також ще один сорт персика. Это у нас іде Вайнголд, то у нас Сатурн. Як відомо, сорт вирішує успіх справи. Хто ж буде заперечувати проти цього? От і бігають садівники по ринках в надії знайти такі сорти, які і за кількістю плодів. І особливо за якістю були б на найвищому рівні. Втім, вирішити це питання можна значно простіше. Як саме про це ви дізнаєтесь у передачі Шість Соток? Перше, що хочу сказати, це нужно спочатку кончики. Тобто, ви прежде чем дерева підходите, спочатку підстригаєте кончики по трохи. Тобто, как бы якби сделаєте короткую стрижку персика. Потому что в кончиках сохраняется самое, самое большое количество бактерий и инфекционных заболеваний грибковых. То есть если начинается курчавость, она начинается изначально с верхней точки э, лозы. Поэтому сначала подстригаем кончики. Потом смотрим, чем у нас толще лоза тем больше на ней почек мы оставляем. То есть вот у нас самая толстая идет лоза на плодоношение, мы на ней оставляем приблизительно 8-10 почек. Если у нас вот тоненькая лоза идет и э, старайтесь как можно ближе к основанию дерева, к стволу основному, оставлять э, сучок замещения. То есть вот у нас идет сучок замещения, его удобно оставить и делаем это на 2-3 почечки, отрезаем. Вот это также оставляем на плодоношение. Это у нас потоньше древесина будет, поэтому оставляем от 3 до 6 почек на ней. Вот это также можно оставить на сучочек замещения. Вот это у нас лоза остается на плодоношение. Она средняя по толщине. Хто ж все-таки винен в тому, що врожаї яблук, груш, чи кісточкових, часом не виправдовують сподівань, адже досить часто деякі початківці, начебто, зі всією душею ставляться до рослин, а вони їх не розуміють і не хочуть віддячувати за турботу. Виявляється, існує чимало передумов для отримання рясних врожаїв високоякісних плодів. Що ще немаловажно? Важно провести зачистку уже усохших плодов, то есть прошлого года. Потому что в них также само сохраняются инфекционные заболевания и они могут нам навредить в сезон урожая. Все, вот это убираем, зачищаем. Это у нас ветка уже более взрослее будет, чем мы показывали предыдущую. То есть тут уже и на основном стволе идут э, плодоносные почки. Вот это все убирается, чтобы тут не было загущенности. То есть загущенность нам не нужна. Вот это ветки лишние, все под основание срезаем, то есть как можно короче. Сейчас мы будем показывать вам перепрививку э, алычи. То есть это у нас идет подвой дикая алыча. Мы будем прививать на нее сливу, персик и абрикос. То есть у нас будет на одном дереве несколько разных видов растений. Сначала проводим зачистку. То есть вот эти все волчки маленькие, они нам не нужны, в них нельзя привить, они слабой силой роста, они нам будут только мешать и давать загущенность. Вот эти все пенечки тоже убираем. Вот это подготавливалось к перепрививке изначально, но ветка пошла вовнутрь, то есть ее тоже нужно убрать. Она будет, те, что ветки идут вовнутрь кроны, их все нужно убирать. Они не будут э, захватывать на себя солнце, а будут только давать загущенность внутри дерева. То есть это нам не нужно совершенно, это лучше убирать. Вот эти все пенечки тоже, это заготавливалось под прививку, чтобы пускали волчки. Если оно отмерло, то его надо все зачистить. У них також зберігаються грибкові заболівання і, проще і не гаразд. Один з кроків до успіху у садовій справі щеплення плодових дерев. Важливо, щоб живці були нарізані із добре визрілих пагонів, взятих із зовнішньої частини крони, що добре освітлювалась сонцем. Кожен із них повинен мати 3-4 добре розвинених пруньки. Первое, что мы делаем, отрезаем эту ветку на 10-15 сантиметров примерно. То есть не, не будем прививать сильно высоко, чтобы было удобно и обработать в дальнейшем эту прививку, то есть обрезать и ну, подготовиться ее. Значит, обрезали. Теперь будем прививать сюда, в этот рукав сливу. Нож должен быть острым. То есть я использую вот такой нож. Он очень удобный для прививки, он хорошо заточенный, им не поранишься, то есть, ну надо быть очень аккуратным. Э, прививку делаем на одну-две почки, то есть больше нам не нужно, этого достаточно будет. и подготавливаем. Смотрите, у нас тут толщина, в принципе, достаточная, то есть мы будем прививать клинышком. Тут делаем надрез, вот подбираем по толщине череночка нашего, подбираем, какая у нас будет разрез. И вот тут делаем вот такой надрез. Здесь мы делаем клинышек. надрез вы сделали ближе до кори, так? Да, да, да. То есть, чтобы он у нас совпадал по толщине нашего черенка. Срез должен быть ровный. без лишних извилин, как бы, чтобы она у нас плотно прилегла. И вот так его засовываем. То есть, если вы чуть-чуть ошиблись, вот как в этой ситуации, я чуть-чуть неправильно подобрал, пододвигаем ближе к стеночке. Вот так вот, чтобы у нас совпадал комбиальный слой. Теперь берем ленту. Для обмотки используется обычная лента, то есть ну, пищевая, отрезанная. Щеплення кісточкових рекомендується виконувати рано навесні до розпускання бруньок. У південних районах, де однорічні пагони черешні не підмерзають, живці з них можна брати із ранньої весни, і до початку сокоруху. При більш суворому кліматі щепи краще заготовити на початку зими після перших морозів і зберігати у холодильнику, загорнувши в мокру тканину, а зверху в папір і плівку. все желательно щелочки тщательно вот так пройтись несколько раз. Лучше вы потратите немножко времени, но это процесс такой, что нужно сделать обязательно. И время, ну, Дерево никогда не любит, чтобы вы торопились, спешили куда-то. А то за некоторыми понаблюдаешь, там начинают снимать на время. То есть это, этого не нужно делать. Вы должны все спокойно рассчитать и не торопиться никуда. Не так, что у вас там вы торопитесь куда-то на работу, решили привить. Должны отобрать себе день, выбрать день и все спокойно рассчитать, сделать. Спешка в этом деле ни к чему. Ну, в принципе, достаточно. И вот так вот его поприжимать, чтобы пленочка поприлипала везде. Щеплення це пересаджування однієї рослини при щепи з брунькою на іншу під щепу. Це спосіб штучного вегетативного розмноження плодових та декоративних рослин. І Хотілося додати по обработкам, тобто ми оброблюємо раз в три роки і лінітрофеном, чи ноком, тобто сильними препаратами від всіх грибкових заболівань від вредителей. А также помимо них обрабатываем можно биопрепаратами, это уже кто как предпочитает. Я и такими обрабатываем, и также химическими препаратами. Но если обрабатываете химическими препаратами, хоть весной, хоть в периоде цветения, там, ну, в периоде роста вегетации, Старайтесь подбирать препараты, не стоит как бы, заглядываться на цену, дешевле выбирать. Лучше переплатить, но обработать качественным препаратом, который хорошо разлагается. То есть дешевые препараты в основном делаются и они долгие сроки распадывания. Я не совсем поняла, это место щепления нужно обрабатывать, или всю растение? Нет, рослину? обрабатываем мы абсолютно все дерево. То есть, также, что касается инфекционных заболеваний, вот вот такие нарушения коры, это все хорошо нужно зачищать ножиком или ну, другим инвентарем. Хорошо зачищать, потому что тут самое большое место скапливания грибковых заболеваний. И обрабатываем мы абсолютно все дерево, то есть, от начала и до конца, до последних кончиков веток. Таким чином, враховуючи вище сказане, особливу увагу потрібно звернути на своєчасну заготівлю помірно товстих пагонів, вміле їх зберігання та вибір придатнішого для культури методу щеплення. Спостерігайте за реакцією рослин після щеплення, помітьте у своєму блокноті, що вийшло вдало, а що не зовсім. Постарайтеся зрозуміти причину невдачі та зробіть поправки на майбутнє. А ми бажаємо вам щедрих врожаїв та успіхів у справі садівництва. Наступного разу ми продовжимо розмову про інші види щеплення.